Зрозуміло, що багато говоримо з людьми, які пройшли, можна сказати, передову Майдану, які були 20 числа, 18, -го, 19 -го, лютого коли загинуло близько ста людей. І в нас зараз є Микола Семеняко, це рядовий 8 сотні, де в складі були воїни афганці, інтернаціоналісти. Доброго дня. Добрий день, пане Миколо, я бачу, що ви прийшли на милицях. Тут, я так розумію, що ви самі отримали якісь поранення. Ні, я. мене стріляли до цього іменно вдома, возле дому, так скажемо. Ага. Це зв'язано з моєю депутатською роботою. А ви є ще депутатом? Так, да, районної ради. Якого міста? Барашівського району. Ви з Барашівки? Так. Да. Угу. Зрозуміло. А... Расскажите про пудеи 18, ну, 20 числа. Вы были учевыми, так развиваете? Ну я как? Я не был на передовой, это однозначно, потому что я хожу на костылях, но ну, нереально это. Просто я видел реально убитого парня. Я не знаю, как его там, фамилия, как зовут. Царство Небесное ему, как бы, где снайпер его реально застрелил. Огонь велся с Кабмина, потому что говорили, что с гостиницы Киев ведется огонь. Наши афганцы пошли туда, три человека, посмотрели, облазили там вверх полностью, но реально не было. То бишь, ублюдок сидел... Это было, чтобы не соврать, где-то часов 12, mm -hmm. может, чуть-чуть раньше, Я сейчас уже... Я теж там був десь, я вам зараз скажу, десь приблизно близько 11 години я піднявся майже до кабінету міністрів. А, от. І ми бачили, що там є, є щось схоже на голови, тому, що... але дуже довго наводили техніку і різну і так і не определили, почему я даже на костелях пішли туди, щоб посмотри, откуда був вход. Пули и выход. Ага. Поэтому, я еще раз говорю, царство ему небесное, этому парню, молодой совсем парень. Э, у него вход был, он лицом стоял до глобуса. Вот э, сзади э, у него дерево было, елка здоровенная. И вот со стороны кабмина, клуб, или как там называется, я точно не скажу, вот приблизительно оттуда, потому что э, зашло в щеку, а вышло э, через шею. Есть, на самом деле такой же богат, боже, обстрелянный Украина. И там приблизно можно, с траектории так само Я хочу сказать следующее. И... Стреляли все время. Вот там были, знаете, uh -huh. э, разговоры, что это оппозиция там ведет стрельбу с, с этой стороны и так далее. Неправда. Стреляли там, где контролировала милиция. Вот там, где контролировала милиция, оттуда велась стрельба. по помірним знайте снайпер на війні і снайпер. Вот тут вот как би бы, ну, теж разные вещи. Ми бачили відео, які зокрема оприлюднив Ром Роман Сухан, журналіст РК Україна. Вони опинилися з тої сторони інститутської, там, де власне були дислоковані внутрішні війська і спецпідрозділи. Вони там всі були заліплені ну, понятно, з, да. наліпками, щоб не можна було зрозуміти саме звідки. Та, там були Беркути, я так розумію, і омега і так далі. Uh, и, ну, с того видео видно, что они реально, побо... ну, поводилось так, что, как по них стреляют, то они были очень-очень, так... Нет, ну, когда начали стрелять, когда начали стрелять, то с нашей стороны тоже, как бы, а как, это реально была война, но, что самое интересное, перед этим, перед этим было объявлено, что перемирие, Перемирец. да, все, не стреляем, мы даже вот наши афганцы ходили там по этим, что не стреляйте, перемирие и так далее. И вот в это перемирие один, второй погибает. Ну как, если договариваемся о перемирии, оно и должно быть перемирие. Но реально, реально я так думаю уже там под конец никто не контролировал со стороны что, МВД, они не контролировали ситуацию. Это однозначно, потому что у них пошел бардак, кто что хочет, то делает. Я не беру там э, службы э, какие-то более серьезные, такие как Альфа, я не знаю, были они там, ну, не были. Но то, что они не стреляли, это я железно знаю. Э, ну а вот ВВ, Беркут, они просто вышли из-под контроля, я так... А сброю им же на то сейчас раздали. Ну, конечно, раздали, ну, я просто... раздали это однозначно. У да. тебя И... я був в раді вже, вже години другі, і вже теж так само там були частину в в тому, що роздали їм ще раніше, е, коли не прийшли туди, у них вже зброя, автомати, я не говорю вже за винтовки ці снайперські, ну, у них хороше було, это однозначно. Слухайте, ну, от є вже рішення по сьогодні, від сьогодні вже низьний бар, от як такого він розформований. І вже там їх запрошують, Беркутів, хто хоче їхати. А, до речі, можемо показати це відео Романа, про яке я згадував. Так? Ну, І воно... От витяжі, а говорили, що ніхто з цього не стріляв. Вони були реально ворушені. Ну. Ну, це пістолет Макарова. Ну, так. Понятно, что так. А вот тут далее тут был, ну тут все и автоматы. Ну и... тут автоматы пошли, вон винтовка, винтарь, То, бишь, они были готовы. Ну а снайпера их не просто работали. Ну если честно, я не назову вот те, кто расстреливал вот так мирных людей, я не назову реально их, что он воин там, снайпер. Это не снайпер, это обычный убийца. Фактично, мы бачили шокующие кадры: что люди шли на озброєні, там с фанерными щитами, их просто стреляли як да. в, них не как в тире. В тире, совершенно верно. Поэтому я не... вот, мне хочется сказать, что вот тот, кто убивал, особенно вот ту девочку убил, ну конченая сука, это же не мужик даже. Он, может, где-то радуется, но это больной человек, что вот он там убил и так далее и тому подобное. Кого он убил? Он убил ребенка. И девочка-то... Вот у нас в Афганистане даже, я вам честно говорю, когда вот после боя, то духи вытаскивали своих, и мы их не стреляли. А мы своих забирали, и они тоже не стреляли. Понимаете? Так это была война, да, и были люди озброены с двух сторон. Вот а тут реально бегали, ходили там, он просто выбирал ему, вот кто нравился, он стрелял. Это ублюдок конченый. Вот как бы ни было, понимаете, это, во-первых, я думаю, что это не солдат стрелял. Это стрелял офицер, однозначно. Он должен был понимать. Другое дело, когда это солдата и то как бы не оправдывает. Он мог бы отказаться от этого. Слушайте, это те люди, которые сами стреляли, он их можно будет покарать, найти, как вы считаете? Ну это вот сейчас покажет новая власть, так как они ее формируют, формируют. Нам, например, не только восьмой сотни, но и Майдану мы не очень доверяем. Вот я честно скажу, я нет, слава богу, что власть это поменялась, потому что это действительно была ублюдочная власть. Я точно говорю, а я отвечаю за свои слова. Ну вот смотрите, результат сколько крови. Так это сколько еще людей не нашли, без вести пропавшие, давайте будем говорить, сколько в этих посадках. Поэтому слава Богу, что она поменялась. Но мне не нравится то, что одни и те же лица. Одни и те же лица. В 2004 году я тоже был участник помаранчевой революции. Ну что оно? Они реально обманули. Пчеловоды и все остальные, они реально обманули людей. Окей. Okay. Что треба зараз сделать, чтобы, за крима, почистить эти конюшни, какие зараз есть в МВС. Добры скасывали беркут, але ну, ж потребны спецпризначенцы какие-то. Да, нужны однозначно. И их будут делать. Убрали беркут, сделают какой-нибудь тигр или еще что-то. Это однозначно будет. Тигр же был. Ну, значит, будет лев или кот Чи или мышь или еще что-то подобное. Тому що по-другому ні. Це зрозуміло, але дивіться, як що ж робити з тими людьми, які, наприклад, у Беркуті. тих сьогодні як вони вже всі звільнені. Та, є, от, наприклад, є заяви, що от, можливо їм хтось там зараз погрожують, вони там переживають за спеки своїх родин. А Севастополь їх закликають переїздити в Севастополь в Росії, створюють якісь. Ну, я знаєте, це говорить о тому, що бардак. Реальный бардак. Сейчас министру внутренних дел надо вот этими вопросами, СБУ, этими вопросами заниматься. Да, конечно, надо выходить, э -э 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 компромиссы находить. Но вот те, кто стрелял, они должны быть наказаны, реально наказаны. Есть же видео полностью, где видно лица и так далее. Да, может, мы всех не найдем, может, мы всех не накажем, но может, на примере чем-то будет все-таки э, урок. Скажите, пожалуйста, вот сотня Аванська, да, скажем, с обороны э, самообороны Майдану. Вы же тоже людей? Да, у нас погиб один из Львовской области. Вот недавно ездили, хоронили его. И, ну, я не ездил, но наши ребята ездили. Туда. Конечно, это страшно, знаете, в мирное время, реально в мирное время. Вот отходишь там километр от Майдана и совсем другая жизнь. Да. А и тут на этой почве мирной, как бы, слава богу, реально развозится. Вот с Львовской области вместе там считать, если и милицию, и Майданцев, 15 человек погибло. Киевлян погибло 20 человек. Вот то, что я так более-менее знаю, вот на ровном месте, в мирно а все виновато, э, как сказать. Вот смотрите, если бы не было, не разогнали, э, реально не разогнали тех детей, не начали бить тех детей, надо было неделю, там-две как-то найти, и все бы было нормально. Не было вот этой бы бойни не было бы бойни даже, если бы Янукович, он знал, что ни в какую Европу мы не пойдем, реально никуда мы не пойдем. Это все, он, знаете, ездил, крутил задом своим, блин, где кто больше денег дает. А потом они нам сказали, что там э, невыгодные э, какие-то контракты, заводы надо позакрывать. Они знали, где в Украине ударить, чем, понимаете? Там в Донецке сказали, позакрываем заводы, вы без работы будут люди. Там поднялись. А честно-то никто не знает. Честно, тогда вот, когда мы, это же было за полтора года, почему они не говорили, что мы идем, там условия такие-то, можно же было это объяснять? Я виню в этом и оппозицию. Они тоже реально знали, как и что, на каких условиях мы идем, но никто ничего не говорил, слепую. А за три дня там сказали, все, мы никуда не идем. Пан Микола, скажи, пожалуйста, Претендує, скажімо, афганська сотня, от у вас на якесь представництво не знаю, в силових структурах, чи готові ви увійти в нові структури? От ви хотіли б стати новим, не знаю, поліцейським, можливо, чуєте. Давайте я хочу сказати, от не тільки афганці, восьма сотня, а Майдану вчора ми збиралися там е, читай 900. Було. Е, ми хочемо контролювати владу, народний контроль. Потому что если сейчас потекут деньги с одного кармана в другой, как это всегда бывало, смена власти, что она? С одного кармана текли в другой. Вот и все. Продавалось, покупается. Это уже надоело все. тошнит от этого. Когда ну, а я 2004, я 2004, да, добрый, 2004 добрый. год, 2004 год э, показал нам, что просто всех обманули э, и кинули. Так, но тогда не было смертей. Тогда не было, слава Богу, смертей. А сейчас сотня, считай, 100 человек, которые погибли. Как? Зачем тогда было это делать, эту революцию, да? если реально, реально мы скажем, что ничего в дальнейшем оно не поменяется. Надо делать народный контроль. Вот мы ставим палатку возле Верховной Рады. Афганцы. Мы приглашаем туда всех, кто хочет правый сектор, левый, трехзубец, пожалуйста, пусть заходят и вместе с нами э, будем э, какие-то советы людей. Все-таки одна голова хорошо, две лучше. А да, я тут хочу просто сказать это важливый уважение. Мы тут задали про волонтерку и купора налевши и так само снайпер. Це Олеся Жуковська. Я просто хочу нагадати, що вона насправді жива, вона вижила і зразу зробили операцію. Підключила вона жива, так? Да. Да? Вона вижила, вона, на щастя, вона... з нею все буде гаразд. Слава Богу. А на Майдані, реально, навіть якщо чесно, ми не знаємо, що вона жива. Ми, ну, ми... ще вона значить довго жити буде. Значить, так, да, будемо сподіватися. От ви кажете про контроль, зрозуміло. Який це буде контроль? Що мають створитися? Я не знаю, почекайте дайте договорити, Там да, да, якісь ясно. групи колишніх афганців, які будуть мати право доступу в Кабмін там і брати зашкварки кожного міністра. Чи це б бы було не блога? Ні, я вам серйозно говорю. І надо, и це надо буде зробити, тому що якщо ми не зможемо контролювати, я чесно говорю, але не є ж є є ж є, є нормальні легальні способи контролю, якщо нормально перезапуститься країна, які існують в світі. Це насамперед наша Ставас. робота, наша робота, робота журналістів. Якщо журналісти будуть чесно виконувати свої обов'язки. Якщо в нас будуть прозорі політики, і ми зможемо заглядати не штурмом, коли взяли вже Межигірі, ну там не штурм має коли втік вже. І тут ми нарешті побачили, що він навіть е, апостола Федорова вкрав першу книжку, друковану в Україні, і заніс собі в бібліотеку. Воно це просто неймовірний зразок якоїсь просто хворобливої клептоманії. А так, щоб... Могли заглянуть до политики просто так мирный час, журналисты и посмотрели, что они, Согласен. что они Я вам отвечу. Вот смотрите, но ну, я бы очень рад был, чтобы журналистов действительно допускали. Но ну, не все журналисты показывают правду. Ну давайте так говорить будем, Я не имею в виду ваш канал там не потому, что я сейчас здесь нахожусь. Нас сейчас, И... за кстати, дивлются, нас сейчас показывают по УТУД. Вопросов нет. Но я хочу сказать следующее: есть каналы, которые не показывают правду. Вот в чем беда. А журналист вообще должно быть так, как в Европе, что он действительно имеет право. А не так. У нас же хотят вас пустят куда-то. Але так, право, право завжди означающее обязанность. Мало журналисту дать право, треба журналиста петать обязанность. Ну, я согласен с вами. Тут вопросов нет. Так само, как Но... свобода со завжди ответственность. Я бы хотел бы, знаете как, чтобы с Майдана, с Майдана люди, я не говорю, что я там, допустим, там кого-то с афганцев, кого-то бы справо трехзубец и так далее самооборона Майдана оттуда, чтобы они вошли именно в правительство. Тогда мы четко бы знали бы, где, что, как. Я вот Майдану я верю. Я вам честно говорю. Реально верю. Вот если я, вот чтобы вот этот пыл сейчас э, уменьшить, чтобы люди понимали, понимаете, вот это нужно сделать. То бишь там или министерские кресла, там их 24, я не, точно не знаю, всем отдать Майдану. А надо это сделать. Тогда мы сможем знать какие-то, понимаете, что-то знать. Не все, мы все, все равно не сможем пока. Но в большинстве своем, в большинстве своем, если они будут так же... У нас беда в чем? Вот смотрите, в да, возьмем. Там миллиарды туда вложены. Так откуда наберутся пенсии, повышения и так далее и тому подобное? Никогда пшонка, какие-то бриллианты, камни на подушках. Это как надо было, вообще крыша ехала у человека. У кого-то там вот, по телевидению очень много, что, например, надо помочь ребенку и так далее и тому подобное. А он подушки в камни вставляет, у блюда конченый. Понимаете, и он говорит о том, что он за правду, за там, законность и так далее. Какая законность? Они деньги гасили лопатами, они грабили. И вся беда, если честно сказать, начиная от первого президента, в том, что у нас грабили просто страну. Кравчук виновен. Точно так же, как и Янукович. Потому что Кравчук дал повод грабить страну. Потом пришел Кучма и пошло и поехало. И все только грабят. Ну реально. Будем сподеваться, что все изменится, но не без нашей на самом деле помощи ну, не однозначно. без нашего контроля. Ну это однозначно. однозначно. Потому что люди, вот например, даже сейчас, вот то что показывают здесь у нас в Киеве, в Донецке это не показывают. Ну реально это, реально не показывают. Ну, вот смотрите, идут там, были слухи, что афганцы с правым сектором, мы вот делали даже по поводу этого заявления, собрались, едут на Донецк убивать донецких. Но этого не было, никто, ни афганцы не отправляли, ни э, правый сектор. Но с Севастополя и зараз чекают. Ну так вот видите как, это специально, чтобы друг друга, чтобы мы брат брата начали бить. А для чего это делается? Чтобы расколоть страну. Вот я могу теперь точно сказать за афганцев, за всех, и за сотню, и за остальных других, мы против, конкретно против, и мы будем с этим бороться, э, чтобы раскололи страну. Кто они такие? Кто такой Янукович? Кто эти депутаты? Наши рабы, те, которых мы наняли. Они должны сохранить целостность. И это преступник, тот, кто говорит вообще, что Донецк отойдет туда, Крым туда. Понимаете, как так? Кто они? Это, никто, это должен решать народ. А народ мы едины. У нас из Донецка есть афганцы, которые на Майдане, из Львова есть, отовсюду есть, понимаете? И у нас нету. Да, есть там непонимание, но когда приезжают сюда, видят этот Майдан, э, слышат это все и так далее, совсем другое. А так а получается следующее. Пропаганда какая ведется в Донецке? Придут бандеры, вам всем хана. Давайте так возьмем. Сейчас там нету бандеров. Янукович там, оттуда он родом, как бы и так далее. Почему такой бардак и там тоже? Почему шахтер, чтобы устроиться в шахту, платит взятку 8 тысяч, три месяца работает, потом его угоняют, то, выгоняют. То бишь он сам заплатил за два месяца, а за один месяц только ему дали там эту зарплату. Так это бандеры виноваты. Но не, нету вины. Поэтому Давайте посмотрим дальше, да пусть Бог поможет, чтобы там не дрались за эти кресла. Всем хватит. Я готов сейчас идти, отвечаю, вот с больной ногой идти подметать возле Верховной Рады или Киев. Только лишь бы мы, когда будем ехать куда-то за границу, мне не было стыдно, что я украинец. Понимаете, это было в 2004 году, когда прошла революция. Но после того, как пошло все в обратное русло, как я называю, э, в обратный карман в какой-то. Все и также те иностранцы на. Я не хочу быть рабом. Я честно вам скажу, я не хочу в Европу, я не хочу в Россию. Я хочу сделать, Но жить хочу по европейским этим, как в Европе. Так давайте сделаем здесь, а так мы все время куда-то бежим, то туда, то сюда. Сейчас, если честно сказать, вот так как было при Януковиче, если бы собирался Советский Союз да? и дошло дело до Украины, то кто-нибудь сказал там Узбекистан или Казахстан, давайте подождем, этих лучше не брать. Обратно в Советский Союз, я вам точно говорю, нас страшно было брать. Мы все, все политики говорят о ценностях, вы возьмите и покажите, покажите работой. Да, я не говорю, тяжело, я знаю, это. То. даже знаете, я вам скажу больше, в селе, если ты депутат, если ты настоящий депутат, и там тяжело. В районе и там тяжело, потому что если ты работаешь, а если ты просто приходишь, бамбук куришь, там просидел день, а то и не просидел, понимаете? Э, за вас кто-то взял эту карточку, отметил и все, как будто ты был. Ну как это так? Нигде вы посмотрите, нигде такого нету, как у нас. Один голосует за десятерых или пятнадцать, а остальные во Франции где-то там э, шампанское пьют. Ну вже думаю, з тим буде покінчено нарешті і сподіваємося, що будуть і перевибори як найшвидше Верховної Ради. Я мені здається, є зараз є розуміння цього самих депутатів. Дякую, Микола Семеняка. Був у нас в ефірі, представник восьмої сотні авансів інтернаціоналістів.